На сегодняшний день кредиты в рамках программы от государственного ипотечного учреждения являются самым реальным и доступным способом взять кредит на покупку жилья. Ипотечный кредит можно оформить на покупку недвижимости как на первичном, так и на вторичном рынке, а также на строительство частного дома. Минимальный срок кредитования 5 лет, максимальный 30 лет. При этом кредит должен быть погашен до достижения пенсионного возраста. Минимальный размер авансового взноса составляет в разных банках от 25% до 50% от стоимости жилья. Размер процентной ставки составляет на сегодняшний день от 16,3% до 19 процентов годовых и является фиксированным на весь срок действия договора. Комиссии за выдачу такого рода кредитов, как правило, от 2% годовых. Максимальная сумма кредита – миллион шестьсот тысяч гривен. Необходимый пакет документов, кроме паспорта и кода, документов, подтверждающих финансовые доходы заемщика, необходимо будет предоставить правоустанавливающие документы по приобретаемой квартире. При этом расходы заемщика и его семьи в случае поручительства на обслуживание кредита не должны превышать 50% от суммы ежемесячных доходов. Список банков, сотрудничающих с государственным ипотечным учреждением, опубликован на сайте этой организации. Также указан рейтинг банков, которые реально кредитуют по данной программе.